Сегодня у нас на обзоре Нельма, и если вы ищете рыбу, и не просто рыбу, а настоящий деликатес, то Нельма, как иначе ее еще и называют белорыбица, подойдет для любого гурмана. У нас в ассортименте Нельма слабосоленая, холодного копчения, вот такие стейки и уха, обогащенная омегой-3 и огромной порцией белка. Нельма станет отличным выбором для здорового питания.